почему шляпки? Снежана, не уходи. Хищница. Снежана. Хищница Снежана. Ксюх. Ксюха. Ты какая крутая-то, а? Вот сучка Быстро, голодная. быстро. Сейчас смотри, она ее прям за шкирняк. У нее селфи, быстрее. Смотри, что. Мы поймала птицу. Она живая еще. Ты прикинь, какая она голодная, сука. 4 пакетика сожрала с утра. Еще, блядь. Вот это кошка. Это точно кошка. Она шлоботрясная. Она всех мышей перела. Она на улице, блядь. Живая. Она убегай, мне его жалко. Давай, давай, Снежана, бля. И моя девочка, она не даст ей улететь. Ты что? Она Это ее кукушонок, что ли, или кто не это? знаю. Кто это? Ты смотри, она чё она его не мочит. Она уже все, она передавила Как шею. он страшный. Она играет теперь только с ней. Вообще, что за птица-то? Я думаю, на кукушонка похоже. Смотри, драка прям Ой, она дикая. прям плачет. А нет, это не кукушонок. Это ты так чирикаешь, блядь? Да, это птица такая. Эти батюшки. Ни хрена. Это видео не Ты знаю. видео снимаешь, да? Да. Не может, лети давай. А там скинешь? Ой, орёт. Ты смотри, она ее это, пошла нахуй, говорит ей. Да, она прям чик, стоит. Она встала. Смотри, она уже съебывает. Все равно, смотри, охота Она ей. не даст ей улететь. Ты чё? Ага. Смотри, убежала. Иди, Снежана, возьми ее. Пусть покушает свеженькая. Живодёры. Че, ты не будешь ее мочить? Она Ты наиграет. смотри, и лежит. Она тут будет сучка. ее ждать, когда та устанет. Она ей дает это. Вот что значит родила, да? Да. Надо кормить детей-то, А то хули. такая ходила, Хорошая была. кошка, бля.